Ну что, Элис, думал, это все смехуёчки. Думал, я тебе просто так говорю и уебываю с Варфейса. Ну и кто теперь смеется к последнему? Ты или я? 2 раза предупредили, может даже 3. Пиздарик теперь тебе пришел. Хуян твои шишечки, пиздишечки. Играй свою Mortal Kombat. Warface реален, блядь. Если сказала, я приду тебе, найду тебя, сука, ебаная, и носу тебя в тапок, блядь. Комп твой уже сгорел, блядь. Хата расхуярена. Ну а теперь, блядь, не чокайся. Я докурю последнюю сигарету и закапываю тебя нахуй в эту выгребную яму. Ну все, пока, Элис. Жаль мне тебя, конечно, блядь, маленький упыреныш. Да хули поделаешь, есть такая. Блядь, тебе пухом заедешь.